начало происходить понимание, за что люди вообще должны тебе платить. Что за пространство? Не деген шетел мынау. Бірінші сыныпқа дейін мен орысша бір сөзді орысша білген жоқпын. Бізде отечественный бір нәрсе болса, вот қолдағың келеді күшті да, бірақ всегда бағасын андай удай қылып қояды ғой. Ну, это всегда так. Взлет и падение в бизнесе, это постоянно, да? Это две подружки, там условно. Когда ты хочешь развестись, дейді да? Сен ойла дейді. Ажырасып кеткеннен кейін сен екеуіңнің отношениелерің жаңа уже муж жена болмаса да теплый болып қала алады ма? Почему здесь грязно? Почему холодильник не то? Почему это? А почему ты так не выглядишь? Почему ты не учишься? Почему ты не работаешь? И обычно такая критика происходит только там, где есть нарушение договоренности. Көп ошибкалардың өзі түбінде адамды сөйтеді ғой, как будто жизнь на этом закончилась, все деген секілді, да? Адамдар көріп жатыр шығар, типа, ой, мал деп, бар құрыш деп. Сәлем, бұл Лаула подкаст. Бүгін бізде ерекше выпуск, себебі мен бүгін өзім қонаққа келдім. Нурс, сәлем. Сәлем. Как вы? Как ваши дела? Сразу қолыңызға ұстай қойыңыз. Бүгін біз Нурсмактың жаңа шетел деген проектінде осындай әдемі пространствосында қонақтамыз. Және осы жерде отырып екеуміз бірге сіздің жаңадан осы ашылып жатқан керемет әдемі пространствоңызда бір подкаст жазсақ. Жасайық, рахмет келгеніңізге. Вот так классно, мне очень нравится. Кішігірім мини-обзор жасап кетеміз бе бірден? Да, давайте. У нас, здесь пространство с той стороны, то, что мы прошли мимо, это кофейня, которую мы открыли с Бейбутом Альбековым. Здесь в нашем пространстве то, чтобы люди приходили, кофе попили, посмотрели. В этом месте у нас представлены наши экспериментальные модели готового варианта, которые мы взяли, то, чтобы проанализировать рынок. У нас там джинсовка 27 тысяч, джинсы 23 тысячи, лонгслив 19 тысяч, там весь полный лук можно за 60 тысяч тенге у нас купить. Сзади вас это колонны бетонные, для того, чтобы качество звучания наших колонок из Японии, которые мы купили на аукционе. Игрушки с моей коллекции домашней, журналы, которые вы видите, я тоже коллекционирую журналы. Это с каждой страны, где я бывал. Я привозил вот этот журнал, он там, я вот сейчас не вспомню, но, по-моему, этот журнал я привез с Италии. Этот со Штатов точно помню, Forbes с Марком Цукербергом. Моя коллекция, то, что здесь по декорациям. Такие всякие железные круги, элементы из металла, которые вы видите, там, плюс наши украшения, кольца, там, это все тоже наши местные рукоделы, наши местные ювелиры делают. Во второй комнате это то, что мы отшиваем здесь, у нас в Казахстане в цехах, либо в цехах у наших партнеров-подрядчиков. На фоне нашего ковра у нас тоже есть цех по производству ковров. Это вот работа ручная тоже полностью. Мы делаем ковры на заказ любого типа, любого формата. Здесь это то, что отшил наш цех здесь в Казахстане. Зипки, футболки, худи, спортивные вещи. Все, что вы здесь видите, это все производится здесь. У нас есть цех 300 квадратов, пошивочный, 15 человек трудится. Это с нулевого цикла до готового продукта все производится здесь уже в 2 года бренду. И вот сейчас задача тоже в эту часть подвигаться по направлению шетель. Керемет. Шетел десе, енді мына пространство реально шетел екен. Рахмет, қош келдіңіз. Супер. Не істейміз енді? Бастаймыз ба подкастты? Бастайық. Ендеше бүгін өте жеңіл форматта сіз жайлы, сіздің өміріңіз, осы бизнес, в целом Қазақстанда бизнес жасау жайлы біз сізбен әдемі подкаст, ашық, душевный сұхбат болғанын қалаймыз. Ендеше бастадық. Өзіңіз жайлы, менің көрермендеріме таныстыра кетсеңіз. Рахмет, Лаура. Рахмет. Шақырғаныңызға өте мен бүгін қазақша, орысша, шала қазақша сөйлей беремін. Мен негізі жасым қалай айтады? Бірінші класс, қалай дұрыс айтуға қазақша? До первого класса. Бірінші сыныпқа дейін. Бірінші сыныпқа дейін мен орысша, бір сөзді орысша білген жоқпын. Сосын қазақ мектебіне түскенде, менде қазақ мектебінде мұғалімдер оқушыларды сондай болады, олар ұрады. Мен жезқазғанда оқығанмын. Мені бірінші мұғалім, себебі бір бізде қалай айтады? Одинаковая фамилия у нас была. Менің фамилия Макзумов, оның да фамилиясы Макзумова болған. С учителем. Да, и чтобы показать, что мы не родственники, она на мне жестко отрывалась. Я пришел в казахскую школу в первый класс, это была школа 7-я в Жезқазгане. И из-за того, что у нас одна и та же была фамилия, она, показать, что мы не родственники всем остальным, она жестко надо мной, издевалась. И я тогда был в шоке. В плане, она там могла меня, не знаю, указкой ударить, мел кинуть, тряпку кинуть, там,
обозвать, что-то, а я рос в чуть-чуть других условиях. Ага. И вот, наверное, это одна из причин, почему нам пришлось поменять школу. Ага. И вот тогда я ушел в русскую школу, и я пришел в русскую школу, я ни одного слова на русском не знал. В первом классе у нас в семье, дома все на казахском разговаривали, потому что, наверное, из-за этого у меня и акцента такого сильного нет, потому что подсознательно мен негізі қазақшаны жақсы білемін, только практики не хватает. И вот поэтому я сейчас хочу чаще тоже выходить на своем родном языке, потому что вообще моя основная мечта — это вот блог тоже на казахском языке вести. Вау, Я считаю, что это моя основная точка роста, но вот эти комплексы, неуверенность в себе очень сильно мешает. Я сейчас с этими и борюсь. Тоже ходил на курсы по казахскому языку. Все классно, все понимаю. И разговаривать просто тырсым бар, да, и мақсатым бар, да, и тянусь. И вот. Но вот опять же, без практики это никуда. Поэтому на своем примере тоже сейчас вот на этом подкасте хочется его хотя бы на какой-то процент провести на казахском языке, чтобы показать, что лучше разговаривать плохо, но все равно практиковать, все равно разговаривать, чем не разговаривать, стесняться, и дальше, да, ситуация не будет меняться. Точно. Поэтому, Лау, для меня это, наверное, будет такой один из волнительнейших интервью. Я вот сейчас сижу, я весь потел, я уже думаю, блин, адамдар көріп жатыр, типа, о, мал деп, бар құрыш деп. Қазақша неге нормально там сөйлемейсің, там, не учишь казахский язык. Поэтому я вот сижу, у меня руки вспотели. Все, говорю, для меня это большущее испытание, большой шаг, мой страх. И саған үлкен рахмет шақырғаныңызға. Блин, Вот. реально, біздің бүгінгі подкаст, ана жесткий сізді зона комфортадан итеріп шығарып жіберген подкаст болды ғой. Я еще знал, что будет на казахском языке изначально, жазғанда маған дайырский. Я думаю, блин, по идее, негізі мақсатым бар сондай, қазақ тілінде интервью беру. Но когда если не сейчас, когда если не с ошибками, когда если Конечно. вот не с такого провала. Поэтому сегодня будет мое очень провальное интервью. Согласна. Но когда мы говорим с акцентом на русском, ол андай да біртүрлі көрінеді да. Ал біз мысалға қазақша акцентпен адамдар сөйлеп жатса, біз қазақша сөйлегеніне ғана мәз боламыз да, ол адамның ше. Я сондай болады негізі. иә. Может быть, потому что вы еще сами часто на казахском разговариваете. Конечно. Вот из-за этого вам кажется, что у вас есть акцент на русском языке. Ага. Я таких людей вообще не замечаю. Наверное, я наоборот, вот какой мой страх, а у вас из-за того, что вы чаще разговариваете на казахском, у вас другой страх в плане того, что у вас акцент будет на русском языке. Да. И я считаю, ну такого у вас точно не должно быть. Мне с кажется, Казахстан'да наоборот, тұрамыз, да. когда я еще училась в университете, я училась в Петропавловске. Как Как раз таки мне кажется, что мой русский был лучше там. А потом я начала вести все социальные сети на казахском языке, и вся моя родня, барлығы қазақ болғаннан кейін, қазақша бүкіл жерде сөйлескеннен кейін уже орысша менде аз қолданылады да. А хотя уже мен Петропавловскта тек орысша сөйлескем деген секілді. Петропавловскта негізі көбісі орысша сөйлейді ғой, иә? Иә, ол жақта в целом аудитория екіге бөлінеді. Немесе таза қазақтар бар. Олар прям қазақша Ауылдан келген, әдемі иә? оларда, иә. Бір қазақилық сақталып қалғандай. Андай көргенде деген сөзді көргенде деп солай сөйлейді. Ничего себе. Есть вообще обрусевшие, они вообще не знают ничего на казахском и только на русском разговаривают. Сіз жаңа айтып жатырсыз ғой, мен бірінші сыныпта солай қатты менен издеваться еткеннен кейін, нам пришлось поменять школу деп жатырсыз ғой. Сол кезде сіз сонда айта алғансыз ба? Маған анау мектеп ұнамай жатыр, немесе ата-анаңыз қалай білді оны? Сразу я үйге келгенде айттым ғой. Айтып бердіңіз. Да, меня воспитывают просто с самого детства, что в плане не молчи, говори, что ты чувствуешь, что ты хочешь, и там одна из, наверное, я вот сейчас это делаю со своими детьми. Қандай сұрақ болмаса да біз анау негізі балалармен бірге бәріміз отырып, әйелмен бірге там как совет происходит, там что делаем, допустим, условно мы там хотим переехать из квартиры в квартиру, то мы обязательно это все вместе обсуждаем, как будто бы балалар, как будто они взрослые. И меня так воспитывали с детства. Вот мне было там 6 лет, и меня все время привлекали там на совет родителей, там машину какую купить, найди машину, помоги, за какую цену продать, там квартиру купить, не купить, в Алмату будем переезжать или не будем переезжать. Хотя я сейчас понимаю, что по большому счету родителям, наверное, не так сильно интересовало мое мнение, но они полностью делали видение, что вот они вот меня прислушиваются. И у меня изначально вот такое доверительное отношение, дружеские с родителями. И вот из-за этого, опять же, когда в школе такие вещи происходили, если для кого-то это было нормой или брёс, ну, киберлер, наверное, думали, если домой сейчас придем, расскажем.
то могут еще от родителей дополнительно же получить. Да. То у меня наоборот было, я в шоке смотрел, когда в меня тряпка летела, там, указка летела, я думаю, вообще это как? Меня никогда не били, меня никогда не, ругали за косяки, но так, чтобы какая-то физическая сила на мне была, это ни разу в жизни не помню. И когда я в школе с этим столкнулся, я вообще в шоке. Я пытался это решить. Я проучился 2 четверти в этой школе, но там ситуация сложная была. Потому что мы в поселке вот Жезказгана жили. Там вот всего 2 сіздер школы. поселоктансыздар, сіздерде ешқандай там күшті капитал жоқ, ол жерде байлық жоқ, но сіздің ата анаңыз прям күшті ойлайды екен, иә? Вот Қалай? постоянно оқыған. Аха. Они вот в сетевом бизнесе были постоянно. Андай ғой, бұрындағы сетевой маркетингте жүрген Иә, адамдар, олар инфобиз сияқты более ғой қазір. прошаренный адамдар. Иә. Қазір күні инфобизбен айналысатын адамдар, они же по-любому чаще обучаются. Да. Чаще где-то ходят, какие-то семинары смотрят, вебинары смотрят, на эти мастер-классы ездят, там находят себе, да, менторов, наставников. Я не верю в то, что это не может повлиять в хорошую сторону. Вот даже просто на себя посмотреть, любого человека поставь, который тебе будет идеи придумывать дополнительно. Как это, и 2 головы, да, всегда лучше. Да. И даже если он тупой, но он все равно, если будет контролировать тебе идеи и исполнение этих задач в виде идей, то, будет продвижение. Поэтому родители вот как раз-таки баяғыдан бері и сетевой бизнеспен айналысқан, қатты MV компания, Vision, там много вообще разного. И я с 5 лет езжу с ними на эти семинары, читаю эти книги «Богатый папа», «Бедный папа», Роберт Кийосаки, Аттила Гидафалви, был такой чувак из Венгрии, там Бода Шефер, они у нас на репите дома. Мама просто утром просыпается, кассету вставляет, включает, и там, типа, чем отличаются утки от орлов? Типа, утки крякают, но ничего не решают, орел молчит и сразу там решает ситуацию. И у меня эти вещи всю жизнь были дома. Заставляли читать книги, из-за этого я сейчас не люблю читать книги, потому что у меня там травма своя. Ал өзіңіздің ең бірінші серьезный бизнес қанша жасыңызда болды? Вот. Все, я буду бизнесменом деп бірінші жасап көрген андай энтузиазммен істеген жұмысыңыз. Бірінші жұмыс энтузиазммен істеген, это, наверное, бірінші ақша тапқанда. Бірінші ақшаны таптым мен кукурузын саттым далада. Жасым 12-де болған. Көбісі білет осы историяны. Маған уже подписчиктер жазады да, дайректте енді ғана бастағанда, сторителлинг, типа, помните, я вот 12 лет продавал кукурузу деп бастағанда, уже подписчики, типа, нет, мы эту историю уже знаем, вдоль и поперек, басқа история бар ма деп. Ана кассета секілді ма? Чисто на репите. И енді сұрағанда я сразу предвкушаю, предупреждаю, там будут подписчики, которые такие, ложись, мем же, где все вот так, қайттан болысы история деп. Вот, а так енді негізі далаға шығып кукурузын саттым. Базарды сатып алып, 35 теңгеден біз таптық ана зеленый базарды бірінші. Сосын үйге әкеліп, осындай кастрюлін тауып алдым. Мама мне показала, как это все варить надо, когда готовность, как солить надо. И вот мы варили, упаковывали, солили, выходили на улицу и продавали. Первый год в 12 лет, а потом где-то лет до 15 каждое лето я продавал кукурузу. Сезонный бизнес был. Сезонный бизнес. И хорошо пошло. Вот тогда первые деньги я начал зарабатывать. Ну, условно, там за лето могли там 1000, 2, 3 тысячи заработать долларов. И для меня, для 12-13-летнего пацана, это было типа ого. Вот, наверное, там у меня голова ломалась в плане того, что чуть-чуть начало происходить понимание, за что люди вообще должны тебе платить. Көбісі до сих пор білмейді. Типа они думают, что там условно за старание должны платить, да, там за тырысу үшін, там. А по факту люди платят тогда, когда ты им даешь решение их проблемы в наилучшем виде, наикрасивейшем виде, наикратчайшем пути достижения. И вот когда ты решаешь их проблему какую-нибудь, вот кукуруза что в итоге? Она решает проблему там перекуса, да, вот идешь, запах почувствовал, это уже там, у тебя живот начинает бурлить, пошел, там, я не знаю, 50 тенге заплатил, съел одну кукурузу, и у тебя уже вопрос перекуса и там кратковременного там утоления голода решается. И самое главное, чтобы она чистая была, чтобы у тебя пальцы были чистые, руки были чистые, тарелка была чистая, сольница была чистая, в пакете было чисто, там, сама кукуруза была какого-нибудь хорошего сорта, там, не переваренная, то есть ты уже экспертность у тебя есть, да, в продукте, ты теперь понимаешь, что ее нужно там варить не больше, там, условно, 40 минут, не меньше 40 минут, тогда она лучше всего варится. И чем ты больше проваливаешься вот в утоление этой боли своего клиента, и в чем лучшем виде ты это даешь, и чем меньше ты даешь цену,
Вот с того времени, наверное, модель как-то у меня зафиксировалась, и она теперь у меня просто дублируется везде. Я хочу делать максимально, не то чтобы недорого, я не люблю слово дешево или недорого, я хочу делать максимально, чтобы ценность всегда превышала, чем цену. Это бесконечная бизнес-модель. Если ты можешь вот в такую ценность, с такой ценой, с такой себестоимостью коснуться своего основного целевого клиента, это бесконечный путь самурая, где ты, условно говоря, просто углубляешься теперь в изучение продукта для того, чтобы сделать его еще ценнее, еще сильнее углубляешься в производство для того, чтобы сделать цену еще ниже. И вот он бесконечный путь предпринимателя на самом деле. Неважно, каким бизнесом ты ни занимался. Иә, осы нурсмак дегенде сразу қандай көз алдыға жаңағыдай якорьлар келеді деген сұрақ болады ғой мысалға. Сол кезде мысалға менде бірден көз алдыма Шоқан елестейді. Потому что біз сіздің танымалдылығыңызды осындай нурсмак деген күшті бизнесмен бар екен, сол Шоқаннан білдік. Шоқан болған кезде сіздің жасыңыз нешеде болды? Когда он вот этот проект выстрелил. Когда выстрелил? 26-27 ма примерно. 26-27 жасыңызда сізді біз білдік. Ал оған дейін Нурс қандай кезеңдерден өтті? Это же такой пиковый период, когда мы узнали, но вы же до этого момента, не покладая рук, работали, не покладая рук, гипотезаларды тестировали, и осы кездегі бір 27 жасқа дейін, сіздің атыңыз вау етіп шықпағанға дейін, сізде вот қойшы мен тастайыншы, уже все болмай жатыр, вот жасым 27-ге келді, но әлі бірдеңе болмай жатыр деген секілді ойлар болмады ма? Негізі осындай ойлар күнде келеді. Әлі де келе ма? Әлі келе береді. Потому что, негізі басқаша өзіне қарағанда, сен түсінесің да уже, что не все цели достиг. Вот сейчас чуть-чуть такой сложный возраст в плане того, что и родители дети, и дети дети. И тебе приходится быть взрослым и в том мире, и в своем мире, и в детском мире. И вот для меня вот 30, наверное, отыз үштен бастап, наверное, 36-ға дейін. Отыз екіде бастап, мүшел жастан шыққанда примерно сол уақытта. И мен қазір нешедемін, 34-ке дейін ба, 2 жыл осында қиын болған негізі. Не материально, не по бизнесу, ну, это всегда так. Взлет и падение в бизнесе, это постоянно, да, это две подружки, там, условно. А вот именно в понимании сути жизни, смысла жизни. Потому что негізі 34-ке келгенде ты уже, в принципе, түсінесің да, ақшаны қалай табу болады. Уже какие-то свои там цели закрыл, свои мечты какие-то закрыл. И ты проживаешь вот этот момент, условно, у тебя такая картинка в голове. Мен негізі там счастливый буду, вот когда у меня будет пентхаус, когда у меня будут свои парковочные места, когда у меня бассейн будет внизу дома, когда у моей жены будут одинаковые номера машин, какие-нибудь классные машины, у меня будет свой бизнес, и ты вот не приходит этот момент. Вот всегда в погоне, да? Да, ты, келмейді. Если ты сейчас не можешь получить там, условно, да, это же, если корень из чего формируется? Это из благодарности Всевышнему, условно. Основная, самая коренная мысль, откуда все это прорастает, если ты не благодарен Всевышнему, оттуда и недовольство жизнью, недовольство собой, какие-то вечно там, вот у тебя пришла там желтая машина, ты говоришь, не, я хочу красную, красная пришла, ты говоришь, я хочу черную пришла, ты говоришь, я хочу длинную, хочу большую. Заработал миллион, но хочешь 5. Ты миллион заработал, даже его не потратил, не получил, у тебя уже в голове, миллион фигня, я 5 хочу. 5 уже примерно, только тебе собирается отдавать, ты говоришь, 5 фигня, 50 хочу. И вот эта тема не проходит. Я в 34 года я понял, что не будет такого момента, чтобы я сел и сказал вот искренне, типа, вот сейчас я доволен. Всем. И что бы ни происходило еще с этой историей Инстаграма, куда ни плюнь, все там что-то дарят, что-то покупают, что-то там достигают, и ты сидишь за одной темой бежишь, она не актуальна, инфобиз бежит там. И вот я в моменте вот просто, наверное, как вот в наше время, мен негізі 90 жылда туылғанмын, как в мультиках вот так просто бегаешь вот так, и оборачиваешься назад, 10-15 лет прошло. Я не помню, как вот сіздің жасыңыз қазір нешеде? 23-те. 23-те? Yeah. Примерно 25-ке дейін ба, 26-ға дейін еще чуть-чуть будет так нормально время идти. Вы как будто чуть-чуть в тренде, что-то успевать. А 26-нан бастап, 34-ке дейін просто вот так щелчок. Вот у меня, вот вы же говорите, период, когда вот вас там признали, аккуратнее будьте. Вот этот момент, во-первых, сильно нужно гордыню свою
Там либо, вот на нашем примере, я не обучаю, я просто свою историю рассказываю. Нет, это очень классно, наоборот. Да, и вот 26-27, когда первые взлеты пошли, первые там признания, ақшада толком, по идее, не было. Просто вот этот хайп был, и мы же все реинвестировали, мы толком в бизнесе, в финмодели не разбирались, у нас большое затоваривание, чистой прибыли небольшая была, но очень много мы делали. Просто мы вот с утра происходили, мы не учились на тот момент сильно, но что могли, то и делали. Главное что-то сделать, вот как бывает тоже сейчас. И вот, наверное, в тот период мы первый раз столкнулись с гордыней со своей стороны. Ты вроде думаешь, не-не-не, я нормальный, я приземленный, не приземленный, приземленный. Потом думаешь, я все могу, я все сделаю. И тогда вот первые падения у нас тоже начались. Первые серьезные проблемы, первые кассовые разрывы. И я считаю, что такие вещи могут избежать только те люди, которых в такие периоды, в особенности периоды взлета, гордыня в одно место засунута. Либо из-за воспитания, либо из-за опыта, либо, скорее всего, из-за того, что он уже сталкивался с тем, что гордыня ему создавала такие проблемы. Это лучший учитель, который тебе, собственно, гордынясын, да, бір жеріне тығып алады, да, и ты уже ұмытасың оны, потому что ты понимаешь, что сейчас я вот здесь, если я сейчас дальше не буду еще сильнее работать, дальше еще сильнее учиться, я по-любому вниз буду падать. И вот один раз, когда вот такое проживаешь, ты думаешь, все, я тебя понял. И типа, и начинаешь ровно к людям относиться, всех понимаешь, всех слышишь, никого не делишь ни на успехи, ни на подписчиков, ни на узнаваемость. Просто все становятся одинаковые. И ты сам понимаешь. Но ол кезде қиын болады оны қабылдау, оны өткеру, Конечно, это, наверное, только избранные могут сделать. Я не смог. Меня научили ошибки. Потому что, ну, я считаю, если бы не ошибки, то я бы, наверное, с ума сошел бы. Вот топ-5 ошибок, которые вот реально повлияли на вас именно не в плане роста денег, а в духовном плане. Потому что мен сізді тоже душевный адам ретінде білемін. Неге мен сізді таңдадым, неге мен сізге жаздым, сізді көргім келді. Себебі бизнеспен қатар духовностьті бірге алып жүресіз да, и сізден сол вайбты сезіледі. И жаңағы сіздің каждый раз өзіңіздің слабостьтарыңызды мойындап отырасыз. Сол контенттің бәрі ерекше откликается. И думаешь, вот этот человек бизнеспен бірге духовностьті бірге алып жүр. И қызық та, арасын қалай ұстайсыз, қалай келдіңіз, жаңағы ошибкалардың арқасында сізге белгілі бір түсініктер келді ғой, вот топ 5-еуімен бөлсіңізші соның. Блин, я так не вспомню. Много ошибок было, когда просто топ есть дегенде, сразу градус ответственности такой же сильно нарастает. Сейчас ошибку не скажу, и вот типа, ошибка в исходе, по аудитории, собственно, разбасын деп. А так, топ-5 ошибок. Но, естественно, первое, это, наверное, до сих пор учусь, это быть терпимее. У меня из-за того, что, мне кажется, у меня из ДВГ, я не знаю точно, я просто в ТикТоке смотрю описание. Ана бүкіл достигаторлар ойлайды, өзіңе из ДВГ деп. Я тоже думаю, у меня из ДВГ. Поэтому я даже, блин, да, кино точно тебе скажет, анализ жасап па, қалай тест өту керек па. Ну, я вот описание в ТикТоке из ДВГ читаю, я меммін деп. Точно меммін. И вот из-за того, что всегда что-то надо делать, что-то надо, терпения нет у меня. И я понимаю, что... Сол суетливый болудың арқасында көп ошибкалар жіберіп қоясыз, тез шешім қабылдап қоясыз. Да, сондай да болады. Сондай ма? Но и обратная сторона есть. Зато я быстро начинаю, не думаю, не сомневаюсь. Если бы я сейчас все здесь просчитывал бы, ну, я навряд ли бы согласился бы сюда столько времени потратить на открытие, столько денег, и это невозможно было бы. И поэтому это какие-то в какой-то момент... Вот эти СДВГшные решения мне и дали возможность вот сейчас здесь находиться. Сейчас я очень доволен тем, что происходит в моей жизни. И это вот с точки зрения сделанных ошибок. Не всегда ошибки — это ошибки. Это же выбор. Там плюсы дожог, минусы дожог, если философски смотреть на этот вопрос. Да, согласна. Какое бы ты решение ни принял, за тебя все предопределено. Просто вопрос в том, как ты, через какую схему ты дойдешь до этой темы. И поэтому у меня нету, вот когда вы говорите топ-5 ошибок, это же все равно воспринимается с точки зрения, типа, я сожалеть могу, я бы так не сделал, я бы так не принял решение. Но вот к 34 годам, вот, я енді кезінде сізге айтқанда, вот какое осознание пришло. Все собралось. Вот с төрткемен келгенде, все, что в жизни не происходило, все было не зря. Да, если бы тех ошибок не было бы именно меня сейчас. Не было бы и меня сейчас, не было и бы не было бы щетель сейчас. Вообще да? Ничего не было. Да. В плане, это все только на фоне ошибок, поэтому люди, которые смотрят, и там, ты же когда только проживаешь этот период ошибки сделанные, ты думаешь, что это все, жизнь кончена, дальше такого варианта не будет. Да, А я вспомнил свою ошибку. Один раз я работал в прорабом.
на стройке. Это тоже эксклюзивная история. Ого. Я учился в универе, работал прорабом, и мы строили одно футбольное поле, и меня брат старший, самый уважаемый для меня человек, такой бенчмарк, он устроил меня своему другу на работу. Он был вот в строительной компании, я был его помощником. И постепенно он меня сделал из меня сначала прораба, потом закупщика и все остальное. И у меня там, я повелся на соблазн. Это, наверное, один из самых основных уроков жизни. Я начал делать такую небольшую накидку на цену. То есть условно, допустим, надо купить гвозди. Гвозди стоят там 500 тенге килограмм. Я нахожу. Вот он мне говорит, вот здесь ниже, чем 450 ты не найдешь. Я весь город обшариваю, нахожу за 400. И вот эти 50 тенге беру. То есть я не просто накидывал сверху, а вот именно с его минимальной цены находил, жопу рвал, там еще дешевле, и вот эту разницу себе забирал. И один раз я просто по тупости вот эту всю историю начал молодой, в универе, ақша жоқ, и ты думаешь, что жизнь, в принципе, такая должна быть. И вот на тот момент я урок, самый большой, наверное, урок тоже получил. Вот по тупости этим самым занимался, что-то какие-то там 100 тысяч тенге в месяц дополнительно зарабатывал, и в итоге спалился. Ну, хорошо, что спалился, но на тот момент мне казалось, все, моя жизнь окончена. Это был позор. Потому что друг моего старшего, самого уважаемого брата, меня вот так вызвал. Говорит, вот ты здесь 500 тенге, типа, заработал, типа, почему мне не сказал, деп? Я как кыргызып, там, сен сондай адамсың, я тебе доверял, как брату, у меня на тебя там планы были. А он большой, там, предприниматель, большой человек. И я все, меня спалили, я такой, да, вот, извиняюсь, я вот увольняюсь, все, я все понял, шансов дальше нет. Он потом брату моему позвонил, потом брат мне позвонил, типа, с отчаянием, ну, такой, знаете, самое плохо, когда в тебя разочаровываются. Да. И говорят, вот, ты знаешь, я же вот так хотел тебе сделать, я же тебе вот так сделал, а ты сейчас меня вот так подвел, типа. И я вот так плохо себя чувствую, думал, блин, за какие-то там 500 тенге, все, я свою жизнь испортил, типа. Он говорит, там, он уже все, хотел на тебя компанию переписать, там, он уже хотел там из тебя сделать своего лучшего, а я продуктивно работал. И, ну, я полгода в себе потом кислил, я думал, все, у меня все, в жизни больше шанса не будет, я думал. Я думал, все, это моя ошибка, все, моя жизнь пошла под откос. Но, опять же, Байгаранда, лучше вот так вот прожить этот момент в молодости, понять все изнутри, всю суть. Вот если бы я эту ошибку не сделал, я бы не пережил бы его в той роли. Я бы не понимал бы людей, которые как-то с этим сталкиваются. Я бы не понимал, как с ними взаимодействовать, почему они это делают, почему это происходит, чем человек руководствуется. И когда ты сам вот это изнутри проживаешь, видишь итог, ты, конечно, делаешь очень важные, очень веские выводы. Но вот тогда, наверное, это вот как раз-таки понимание этики дошло до меня вот должным образом. И с того момента... Все, я, во-первых, никогда в жизни даже об этом не задумываюсь, никогда вообще сторонюсь этой всей истории. У меня бывало такое, что вот партнер там со мной вот так мог поступить там, и мы об этом тоже в Инстаграме рассказывали, но так, чтобы с моей стороны что-то было по отношению к моим там сотрудникам или стараюсь максимально этого избегать, если иногда, конечно, тоже происходит, умер, в плане того, что делаешь какие-то ошибки по отношению к кому-то, но самое главное это решать, договариваться и закрывать вопрос, чтобы никаких необсужденных или незакрытых моментов не было. Өз сосын барып сондай ғой, басыңызға бір қара таңба жабылғандай болды ғой, болды, енді мен ешкім жұмысқа алмайды, енді все, менің карьерам стоп деген секілді. На всем крест. И в целом, негізі, көп ошибкалардың өзі түбінде адамды сөйтеді ғой, как будто жизнь на этом закончилась, все деген секілді, да? А жизнь-то не заканчивается, и как сондай ситуацияға қазір түсіп отырған адамдар болса, вот что они должны сделать, каким образом они должны мыслить, чтобы побыстрее да, алдыға қарай. Ну, наверное, пару дней надо прям сильно помучиться. Это вот, если ты чувствуешь, что там хочешь поплакать, прям навзрыд поплакать. Неважно, если там девушка или там мужик. Вот, это, во-первых, и учеными доказано, что кортизол, который вырабатывается, гормон стресс, он со слезами выходит. И вот поплакать, если хочется плакать, поорать, пообижаться, все себе, самое плохое будущее нарисовать, но вот пережить, дать эмоции проявиться, дать эмоции побыть там. А дальше вот дұрыс айтасың негізі өмір бітеді осы жағынан. Осы моментен бастап, если ты сделал правильный выбор, правильный вывод, то есть ты можешь, в принципе, закончить эту главу жизни. Вот условно, ты нечестно с клиентами поступал, если тебя там, не знаю, поймали, и тебе плохо стало, выгнали с работы, я не знаю, выговор сделали, штраф сделали.
все сделать, если правильный вывод сделать, на этой истории заканчивается жизнь вот этого человека, который неправильно поступал. Если ты вывод никакой не делаешь, то и жизнь не заканчивается для человека, она будет продолжаться всего. Поэтому я наоборот, чтобы эти ошибки проявлялись, фиксировались и проявлялись, на что пролить свет, то не может тобой управлять. Вот какое бы, почему признание, я, допустим, делал за рубрику слабости. Кто не в курсе, я там делал рубрику 30 дней слабости. Каждый день я рассказывал свою слабость. Какую-то ту часть, которую обычно люди не рассказывают. Очень плохую, очень там какую-то, не знаю, позорную часть, да. Там то, что и до меня в детстве домогались, и когда я был там совсем ребенком. То, что у меня один глаз на 80% не видит. То, что я там боюсь драться после того, что там у нас таскали по РОВД после одной драки. И как только ты на это проливаешь свет, это не может управлять мной. Это не такой, знаете, это был такой ритуал признания для того, чтобы освободиться от этих страхов. Если бы условно я бы боялся бы того, что люди узнают, а я боялся. Вот до 33 лет я никогда не рассказывал, что до меня в детстве домогался там, родственник. И если бы я эту историю боялся бы и не говорил, я бы везде это мог подозревать, кто-то это обсуждает, кто-то это мне может там раскрыть, кто-то из-за этого я там не до конца, может быть, что-то не так делаю. И вот да, фига история, ты начинаешь к этому привязывать. Как только ты проливаешь на это свет, ну, смысла нет это даже обсуждать. Да. Я это Когда сам ты сказал. сам себя разоблачил, тебя никто не сможет разоблачить. Тебе Грубо на слух. говоря, да. И поэтому, когда ты идешь с признания, оно в первую очередь делается для своей головы, чтобы освободиться от этого. И поэтому, опять же, это к чему я говорю. Если есть люди, которые, там, как я делал, или ошибку какую-то, да, там, с кем-то работая, если ты пойдешь и признаешься, даже если это было в прошлом, глаза в глаза все это скажешь, это тобой дальше не будет управлять. Это никак не будет на тебя влиять. Ты этот вопрос решаешь и закрываешь, и отпускаешь. Поэтому, как быть в такой ситуации, это признаться, во-первых, если есть вторая сторона, если второй стороны нет или еще слабости, еще страх преобладает, то признаться самому себе. Потому что мы чаще всего, когда делаем плохие вещи, это критика есть только там, где есть неправильный поступок по отношению ко второму лицу. Условно. Я сегодня опоздал на сколько? На 20 минут, на 30 минут? Да, на полчаса. Если бы я даже не приехал дальше сюда, ушел бы по своим делам заниматься, я же нарушаю с вами договоренность. Мы с вами договорились там условно 2 часа дня. Но у меня есть своя история. Почему? В плане, я смотрю камеры, там никого пока еще не было. И это, видите, оправдание. Где оправдание, после этого обязательно критика будет. А почему это происходит? Потому что я изначально неправильно с вами договоренность выполнил. В 2 часа мы договорились, я приехал в 2:20. Я же нарушитель. Вы тоже приехали не в 2. Да. Но я условно, если бы вы в 2 сидели бы здесь ровно, ждали бы меня, я же нарушаю договоренность. Как и в бизнесе. Это все в уровне договоренности. И если я не признаюсь в том, что я вот сейчас опоздал, я же вот тоже вам сейчас признаюсь, я начну себя оправдывать. Оправдывать через критику вас. То есть я скажу, а меня не предупредила Лаура. Өзі жазған жоқ қой. Кеше мы не согласовали время. Негізі можно было за 2 часа предупредить, подтверждение дать. Там, мен бала туралы естіген жоқпын, что вы будете на съемке, там, условно, то, что вы написали, там, с грудной ребенком. И поэтому, где бы вас ни критиковали лично, это всегда, это закон жизни. Всегда есть, значит, с этой стороны, которая тебя критикует, какое-то неправильное действие по отношению к вам. У этой стороны, 100%. Вы же критикуете. Если бы вы меня критиковали, допустим, вот я не приехал на съемку, вы пошли и начали критиковать меня. Скорее всего, там тоже есть где-то в корне ваша вина, и вы чувствуете, что вы где-то со мной не признались в этой вине. И чтобы себя, мы все хотим для себя быть чистой душой. Это базово, природно. И поэтому, чтобы самого себя не принимать плохим человеком, мы вот столько отговорок найдем, чтобы закритиковать вторую сторону за то, что он так со мной поступил. Эта история работает и в семейных отношениях. Вот если ты... Вы же сейчас же... Вы сколько женаты уже? 2 года. 2 года. Бывают моменты, когда раздражает муж? Конечно. И вот в этот момент, если вспомнить, почему эти мысли приходят, скорее всего, вы где-то внутри или забыли, вы что-то не так ему сделали. Условно, со стороны мужа чаще всего самая яркая критика и обесценка жены происходит тогда, когда он условно с кем-то другим пообщался, может, кто-то ему другой понравился, может, он вообще изменил. Там мало сақтасын. Жесткие, конечно, у вас примеры. Но в этот момент, я просто самый яркий пример вообще, что люди такие, түсіндім деп. Түсіндім дейтін. Да, потому что мне так примерно объясняли. И вот если мужчина изменил жене, допустим, он домой приходит, первое, что он будет делать,
чтобы оправдать свой поступок, понятно же, по природе он не должен изменять. Да. Но первое, что он будет делать, он будет искать, за что бы докопаться жене. Кстати, да. Я вот это замечаю. Почему здесь грязно? Почему холодильник не то? Почему это? А почему ты так не выглядишь? Почему ты не учишься? Почему ты не работаешь? И обычно такая критика происходит только там, где есть нарушение договоренности. Мы договорились в союзе, вот в браке, будем до конца смерти жизни, будем перед друг другом честны, будем до конца. Ты, я, ты. Если вот эту клятву ты нарушаешь, подсознательно ты начинаешь критиковать за то, чтобы оправдать свои поступки, где ты нарушил договоренность. И это работает как Классная закон. мысль. Вы везде можете проследить это. Это работает и в бизнесе. Вот у нас, допустим, у меня тоже среди родственников, друзей, чаще всего критикуют государство те, кто, в принципе, ничего не сделал в пользу государства, а может быть, даже очень много вреда сделал. И обществу, и своими какими-то решениями. Может, сам взятки брал когда-то там. И они больше всего критикуют и систему, и все остальное. Если у вас вот команда есть, Да, если конечно. есть человек, который тебя критикует из команды, вот ты не то сделал, мало платишь. Вот мало платишь, скорее всего, он изначально где-то нарушил с вами договоренность. Может, ворует у вас, может быть, я не знаю, не до конца отрабатывает, может, раньше уходит, может, какие-то договоренности он Не там обещал. вкладывается полностью. Да, обещал там, условно, если это контент-мейкер, обещал там 15 рилсов делать в месяц, а он делает 10. Вот первое, что он будет делать, это критиковать вас, чтобы оправдать, почему он 5 вам не додает. Менің себебі энергиям ақталатындай ақша төлеп жатқан жоқсыз маған. Соны неге жасамадым деген секілді, иә. Кстати, осы жерде хочу закрепить эту мысль, потому что сіз маған классно подсветили. Мен өзім түсінбейтінмін. Вот у меня же много подруг, например, да? Условно мен бір подругамен сөйлесіп отырамын, и айтады да, вот менің күйеуім мені бүкіл нәрседе кінәлі қылып шығара береді дейді да. Хотя былай әңгімелерін тыңдап отырсаң, во всем, по идее, виноват этот мужчина, да, күйеуі, да. И мен айтамын да, қарашы, там условно жаңағы изменять етіп жатқан ол, но түбінде келесің да, балаларға дұрыс қарамаған, сен кінәлісің. Анау істеп жатқан, сен кінәлісің. И оның анау изменять етіп сыртта жүргені вообще на этом фоне көрінбей кетеді да. Қарашы осы жерде. Өзіне сондай ситуацияны жасайды ол. Да. Даже не для жены это. Это для того, чтобы саму сказать, да, если бы она нормальная была, я бы не изменял. Я бы не изменял. Если бы она училась, я бы не изменял. Если бы и ты вот эти вещи, когда понимаешь. Если бы мне там нормально платили, мен оны ұрламайтын едім кассадан. И такая же тема даже туысқандарға жұмыс істейді. Условно, самый большой из родственников вас будет осуждать тот, кому вы больше всего помогаете. Потому что вот помогая, мы много ему даем, но от него ничего не берем. Ну, условно, у каждого есть родственники, там, дальние, близкие. И есть такая обычная семья, которой все родственники помогают. Обычно. Это 1, 2, 3 семьи. Ну, казахстары, они же все друг другу помогают. Да. И поэтому, чем больше... И есть такой обычный чувак, глава, да, вот этой всей семьи, он самый крутой, самый влиятельный, самый главный там. У нас у Реки сондай болған, да. Он там все, он за всех решает, всем помогает, всем долг дает, кому-то квартиру покупает, кому-то на бизнес дает. И вот такой аккунель, такой хороший дядька. И его чаще всего осуждают только те, кому он больше дает, чем берет от них. Тоже нарушение договоренности. Это же тоже момент обмена. Я сколько тебе даю, условно, я столько же должен получать. Либо я должен тебе давать больше, и ты мне должен давать больше. Это бесконечный обмен. И поэтому... Если вы вспомните, я не знаю, там, своих родственников или двоюродных сестренок, братишек, кому вы больше всего сделали, оттуда больше всего обесценки было. Потому что он в ответ дать не может, и он что должен сделать? Критиковать, чтобы обесценить эту всю историю, чтобы себя оправдать. Ой, негізі Лаура могла бы и больше дать. Оның жағдай келіп тұрды ғой сол кезде. Да, а почему, типа, она миллиардами зарабатывает условно, а мне она дала там 100 тысяч тенге. Ой, жадная. Ой, она такая. Ой, а вообще, если бы я на ее месте была бы, я бы ей квартиру купила. И это все для того, чтобы оправдать себя, что он вам ничего не сделал в ответ. Кроме того, что Рахмет сказал, если так посмотреть, скорее всего, он ничего вам не сделал такого. Согласна. И так работает в целом бүкілімен ғой. Во всех сферах жизни, с кем бы вы ни работали, ни взаимодействовали, этот принцип работает со всеми. Я когда эту мысль на обучении мне поделились, у меня просто мир на до и после разошелся. Я теперь везде, если меня критикуют, я думаю, где ты мне что-то плохо сделал? Почему? Не что я тебе сделал, чтобы ты меня критиковал, а интересно, где ты мне плохо сделал, что ты теперь хочешь себя оправдать критикой меня? И всегда выходит. И поэтому эти вещи, вот в семье хорошо вот эту мысль обсудить, понять друг другу. Да, и для того, чтобы... түсінетін болса, это вообще классно. Вообще же. классно. Да. В плане, если вот, допустим, в семье же не только муж критикует, и не только жена критикует. Если условно,
Ну, это, конечно, очень сложно, когда на эмоциях там все обучения, все знания идут к чертовой матери. Ты думаешь, пошел нафиг. Но если вот холодным разумом научиться эти моменты решать, вы просто сесть и сказать: окей, я сейчас чувствую, кто из нас критикует? Ты или я? Я критикую. Давай разберемся, что ты сделал не так, чтобы сейчас критиковать меня, чтобы оправдать себя. И там ситуация очень сильно может проясниться. Вообще, супер, да. Это пища для размышления, вообще классно. Вот болады ғой иногда үйде телефон шықлап отырасың, не айтатыныңды білмей қаласың күйеуіңмен. Вот сол кезде осы мысльді разгонять етіңіздерші. Это вообще очень интересно. Мен өзім бесконечно можно обсуждать. Да, конечно. И қаза берген сайын сен түсіне бересің. И даже уровень глубокости по отношению с партнером вообще может в разы как бы выйти на новый уровень, деп айтайыншы. Да, это, ну, что же проблема адамдарымыздың, то, что жат некоторые вещи обсуждать, там, это слабость, это не то, да. И вот даже много у меня тоже вокруг друзей, они там, муж с женой, они не идут в глубину общения. Там, типа, лучше пусть она думает, что у меня все хорошо, типа, а у нее на работе, допустим, вообще там жопа происходит. А он домой приходит, типа, все хорошо. И, конечно, тоже, ну, вот эти вещи, блин. Анау да дұрыс емес секілді осы жерден түсінікше. Біздің жұмыстағы проблемалар есіктің ар жағында қалу керек, үйде біз только бақытты болып отыруымыз керек деген секілді дүниеше. Это екі жақтан түсінуге болатын секілді, да? Бір жағынан қарасаң, да, это классно, когда вы дома такая аура приятная, а с другой стороны, вы же не проговорили этот момент. Да, она не в курсе, она где-то даже может прям передавить, где-то обидеться себе позволит, из-за того, что просто не в курсе, что у тебя в душе происходит. Да. А біз еркек, мы же думаем, нет, я слабость не буду показывать. Не үшін, типа, ой, өзің шешемін да, өзің жұмыстың заттарын бәрін өзің шешіп аламын. Не үшін мен оны айтам деп. Қандай көмек береді, тем более это әйел адам там үйде болса, лучше пусть спокойно там бала шағымен занимается и там пусть не вовлекается, типа, это не ее собачье дело, я сам решу, я сам все принесу там. И вот эти вещи обычно, и вот этот дисбаланс в отношениях тоже могут создать. Поэтому, ну, такие периоды мы тоже проживали. Это, опять же, не из-за того, что я такой умный. Кстати, да, сейчас хочу вам задать тот вопрос, потому что я у вас читала, не помню когда, но я в курсе, типа, то, что вы когда-то хотели развестись с женой. Много раз. Было такое, да, такое время, такой кризис. Часто. Ну, мы люди, я не знаю, конечно, самое лучшее решение было жениться, но когда ты ругаешься или когда там какие-то непонятки, ты думаешь, это было самое худшее решение. Как я еще мог на это согласиться? А так в целом трезвое понимание есть, что, конечно, все результаты тоже благодаря и поддержке, и присутствию. Вот как справлялись в эти моменты? Қалай узлы үзіліп кетпеді? Не знаю, есть четкое понимание, есть осознание того, что это такой настолько близкий человек. Там даже как будто бы брак у нас на второе место уходит. Мы прям очень близкие по душе люди друг к другу. У нее нет настолько близкого человека, и не было никогда, с кем она могла бы такие доверительные отношения строить. У меня тоже такого нет. Я всегда такого человека искал, поэтому, и шне қарағанда, и сыртынан қарағанда, ты понимаешь, что это все суета вокруг. И в любом случае, ну, никуда ты не денешься от этого человека. Это уже такая пожизненная связка. Конечно, ну, всякое бывает. Можно и развестись, можно и поругаться, можно и поскандалить, можно и там сейчас говорить, мы никогда не разведемся, а там, не дай Аллах, там через месяц развестись, да, я не про это. Я про то, что вот мое внутреннее душевное видит ее внутреннее душевное, и там эти две души, они подружились между собой, и что бы мы ни приняли, они все равно будут тянуться и хотеть общаться друг с другом. И я не представляю жизни, где у меня не будет в голове или в мыслях ажары. В плане, я понимаю, что жизнь всякое может случиться, что можно развестись, но чтобы я якобы вот так забил, ушел и с счастливой жизнью жил и никогда не вспоминал, я понимаю, что такого уже никогда не случится. Я уже больше, наверное, ну, уже почти больше, наверное, с ней, чем без нее. Классно. Вот в жерде вот мне очень сильно откликнулись такие мысли. Былай айтады да, когда ты хочешь развестись, дейді да, сен ойла дейді. Ажырасып кеткеннен кейін сен екеуіңнің отношениелерің жаңа уже муж жена болмаса да теплый болып қала алады ма? Сен рахмет жаным, все, мен кеттім. Рахмет деп, если вы сможете расстаться, то все, разводитесь дейді да. А если вы разводитесь как собака с кошкой, то еще время не пришло, сен реально алатын сабақтарыңды алмадыңдар дейді да. Да, типа, когда люди расходятся ұрсып, то
ол әлі ол жерден алатын сабақты алмады дейді да. Вот жаңа сіздің айтып отқаныңыз да осыған келе жатыр да. Если даже вот Алла сақтасын вы разведетесь, то сіздер андай душевный жақын адамдар болғаннан кейін бір-біріңізге бәрібір рахмет дей қаласыздар да. Сонда адамды таба алмайсың. Ты понимаешь, что даже если там условно, ну опять же с возраста ты понимаешь там, и она может моложе найти, я могу моложе найти, там сейчас очень много внимания со всех сторон. И ты в моменте там все равно шайтан на уши нашепчивает, там типа, а что там, всю жизнь собираешься с одной жить? Или что, или будем готовиться к старости? И основалар келгенде ты понимаешь, что даже если 500 тысяч там, раз моложе, красивее ты найдешь, но это не будет тот человек, с кем ты будешь вспоминать, как все было, как ты шел, какие сложности проживал. Вот я за то, чтобы... Я за ваши пары тоже смотрю, я видел твой рост. Ты сегодня такой молодецсың. Ой, рахмет. И такие тоже красавчик. И я помню таких, писал еще, когда хотел стоматологом устроиться к нам в LabSmile. Да, у тебя помню, когда у тебя там 3000 подписчиков было, ты там старалась, что-то снимала, что-то... И вот примерно, вот я вам желаю отчасти вот это тоже прожить такую интересную совместную жизнь, чтобы было много историй, было много сложностей, и вот я за то, чтобы все снизов вместе. Потому что есть люди, которые говорят, я сейчас квартиру куплю, машину куплю, на работу найду, деньги накоплю, содан, да, или нет. И я думаю, ты такой дурачок, по идее. Это же все потом будет... Вот все, вот это то, что я перечислил, отсутствие всего этого. И когда мы к этому приходили, через проблемы, через ошибки, через боль, там, слезы, это все в итоге вот такие кризисные моменты и было клеем сдерживающим. Когда ты уже принял решение разводиться, она тоже, и ты идешь там родителям рассказывать, родители все-таки, Курсун, вы, главное, там, не поубивайте друг друга, все, главное, вот, Курсун, все, разводитесь. И потом ты начинаешь вспоминать, а какие ты периоды прожил с ней. Когда у меня там зарплата была 30 тысяч тенге, она раньше меня универ закончила, она хоть младше меня на 2 года, но она работала продавцом у моих родственников, продавала косметику, и мы там в конце месяца вдвоем зарабатывали по 80 тысяч тенге условно. И если в тот период она была с тобой, то сейчас ты понимаешь, явно это проблема, ну, из-за которой ты можешь развестись, проблема не в том, что ты там не любишь ее или она не любит тебя. Ну, раз тогда она была хасна, да, то сейчас, когда наоборот все хорошо, вот, и ты начинаешь копать, истинную проблему находить. Поэтому я очень сильно, прям с восхищением смотрю на пары, которые проходят, как ваши, допустим, да, когда я понимаю, что вот эти периоды, они просто так не пройдут. Периоды безденежья, периоды безнадежности. Ты вот бывает, у нас тоже такой период был, ты просто просыпаешься, а тебе никуда не надо идти, а денег нету, планов нет, и ты думаешь, что вообще делать? Почему молоко такое дорогое? Почему хлеб такой дорогой? Почему я должен сам это покупать? Я же все это время, это всегда было в холодильнике по умолчанию, родители покупали, а теперь надо самим на это копить, откладывать. И когда ты вот эти вещи проживаешь, они являются потом скрепляющим элементом, когда, жизнь налаживается в плане материальном, окружении, ты приходишь к каким-то своим целям, и ты понимаешь, что ты не найдешь такого человека. И вот так же и осознанно это все ложится, то, что вот бірінші, там, қалай айтады, әйел емес, как вообще жена правильно будет? Әйел чуть грубое, да, это слово? Әйел, жар? Жар ма? Жар, наверное, да? Точно? Ну, я не знаю. Вы точно на казахском разговариваете? Екінші жартың жар, әйел. Екінші жар. Не, әйел айта берейін ба соны? Әйел кішіне еді. Әйел деген әдемі, иә? Әйел ма? Ну все. Бірінші әйел Алладан айтады ғой солай. Кстати, да. И я столько разговаривал со своими друзьями, кто развелся. Вот у меня же возраст 34. Много разводится. Тот развелся, там ушла жена, там... И у всех один итог. Блин, вот в моменте вот этот я период не прожил. Не до конца дотерпел, типа, вот этот какой-то вот период, когда ты думаешь, Курсун, кете версте. И ты позволяешь уйти, дверь захлопнуть, и он говорит, я вот этот момент котер алмадым, да? На своей какой-то гордыне тоже повелся, в плане шайтан нашептал, наверное, типа, басқасын табасың. Лучше найдешь. Она будет тебя больше понимать, она там, иди отырады, сөз қайтармайды там и так далее. И он говорит, все, говорит, женщины, которые были после первой жены, все не то. Хуже. И даже если там у меня есть друзья, кто и женился после этого, но они все равно понимать по-другому начинают фразу «бірінші әйел Алладан». И я не знаю, насколько, потому что у меня ажар негізі бірінші әйелім. И вот опять же, когда ты вот там из какого-то любопытства с друзьями советуешь, типа, а что там, что развелся, что происходит дальше в жизни? Осындай заттарды естігенде ты думаешь, блин,
рисковать точно нет смысла. Но иногда бывает любопытство в плане. А как бы жизнь могла повернуться, если бы там мы так и не остались вдвоем? Да. И вот чем дальше я живу, тем больше и глубже я эту историю всю понимаю. Я понимаю, что в любом случае это будет хуже. И, стараюсь береке сохранить, который Аллах для меня дал в виде первой жены. Ситуации абсолютно разные за 12 лет бывают. И многие, наверное, развелись бы после разных моментов жизни. И никто бы никого бы не осуждал. Но я рад и благодарен Аллаху за то, что мы, несмотря на это все, друг друга во многом прощаем, друг друга во многом понимаем, друг другу уступаем. Не всегда легко, но итог, который есть сегодня, он Аллаха үлкен рахмет деймін. Насколько вы довольны вот итогом, деп айтайыншы? Конечно, всегда есть куда стремиться. Дәл қазіргі кезде, как вы бы описали вот нынешний период с женой? Қандай конфетно-букетныйда жүрсіздер ма, ақшта жүрсіздер ма после всего этого? Сейчас Или супер қалай? интересный период. Ага. У нас сейчас вот с лета, летом мы условно как будто бы развелись, у нас был кризис сильнейший. Просто, такой кризис мы никогда не переживали. А сейчас как будто у нас потом конфетно-букетный был, потом мы заново друг друга начали узнавать, заново ухаживать. Я вообще верю в то, что пары каждые 3 года, оба партнера в паре меняются. Каждый раз человек за 3 года меняется абсолютно, становится абсолютно другим человеком. Согласна. Если вы даже на себя посмотрите на 3 года назад, это же вообще другой человек. Да. Другие цели, другие планы, другое окружение, другие, я не знаю, задачи, дом другой, машина другая, и все другое. И если ты недостаточно времени проводишь с женой, почему важно вообще? Негізі әйелмен бірге и қыдыру, и жұмыс істеу, там, и учиться, и отдыхать. Я за то, чтобы всегда әйелмен бірге ходить. Для того, чтобы чем ты меньше находишься времени с женой, тем сильнее вы меняетесь по отношению друг к другу за эти 3 года, что дает повод потом на 3-й год то так посмотреть на друг друга, а рядом абсолютно другой человек сидит. Абсолютно ерекше басқа адам отыр, да? И если ты смотришь на эту всю историю, и ты не уделял внимания, то еще сильнее вы друг от друга отличаетесь. И почему этот кризис 3 лет происходит? У меня лично такое, понимаете, мое мнение. Из-за того, что ты не уделяешь должное внимание, человек меняется, и ты на него смотришь и думаешь, это же не тот человек, на котором я женился. Это же абсолютно другой. Все же меняются. Нет ни одной ситуации в жизни, которая не меняется. И ты когда не работаешь дальше над отношениями, либо ты разводишься, либо ты углубляешься и сохраняешь этого человека. Углубляешь, сохраняешь только за счет того, что уделяешь внимание и изучаешь теперь его нового. С его новыми какими-то правилами соглашаешься, новыми законами соглашаешься, свои какие-то новости рассказываешь. И поэтому я верю в то, что каждые 3 года человек абсолютно сильно меняется. И у нас вот был такой период, где мы сильно поменялись. И тяжело друг друга начали узнавать. Абсолютно другие интересные, разные знакомства, окружение, друзья. И только после того, как мы начали в друг друга опять вкладывать это все, все начало опять налаживаться. И сейчас вот мы проживаем тот период, который, наверное, я долго мечтал. Это когда мы настолько много общих тем у нас, что мы в одну сферу зашли, да, вот я Четель Казар, магазин, который вот открыл, производство. Ажара мне шьет у себя на цеху какие-то продукты, которые мне в магазин. Это ее большая экспертность. Она в этом просто нереальный эксперт в плане в создании продукта, пошива, там все остальное. А у меня создание контента, создание бренда. И я ей подключаюсь со своей командой, наоборот, создание сейчас контента, бренда, репозиционирование, все остальное. И вот и у нас каждый день там типа, я вот такую ткань купила, я вот такой ролик снял. Уже вы понимаете, о чем она Одна говорит общая в целом. реальность. Да. И я вот очень сильно, наверное, рад, потому что это была моя мечта, чтобы мы делали что-то совместно с Ажар. Потому что, нет ничего такого сильно скрепляющего, как общее дело. Мне так кажется, да. И вот блог, наверное, создание контента, вот сейчас одна сфера в бизнесе, одно окружение, одни друзья очень сильно сохраняет. Потому что, мы даже иногда думали, обсуждали тоже с Ажарой, если мы разведемся, типа, если вдруг, вот когда уже там сильно поругаемся, то интересно, наши друзья какую сторону выберут? Кто без друзей останется? Потому что у нас же общие друзья. У нас все наши окружения — это наши общие друзья. Нет такого, что я с кем-то общаюсь, и он не нравится Ажар. А я все равно с ним дальше общаюсь, условно. И нет такого, чтобы какие-то там... У меня есть друзья, которых Ажар не знает. Да. И поэтому мы прямо очень близко с семьями общаемся.
И вопрос становится даже в этом плане. Ты не разводишься, потому что ты понимаешь, сейчас если я разведусь, скорее всего, наверное, они ее выберут. То есть трезво посмотреть. Да-да-да. И ты думаешь, блин, я еще сейчас и жену потеряю, потому что друзей Я потеряю. уже- Да, да. Да-да-да. И вот поэтому очень важно больше совместной реальности. И также создавать. не только в любовных отношениях, так и с контентом, я считаю. Например, если мы посмотрим свой контент, который мы выкладывали полгода назад, то мы смотрим и понимаем то, что когда мы же когда выкладываем контент с таким энтузиазмом выкладываем, но сейчас эти смыслы уже не так сильно нас зажигают, Да. потому что мы уже переросли. Теперь другие смыслы, другие там даже прогревте басқаша подходтар пайдаланамыз, да? Потому что ескі смыслдар, олар уже ескірді. Теперь мы ищем новые смыслы каждый раз. Нового Вот себя, болады ғой. чтобы придумать новые Да, смыслы. Да. Андай, мысалы, андай болады ғой, көп адамдар бар ғой, которые подписываются, Да. отписываются. Потому что уже бір моменттерде қатты біздің смыслдар ол адамдарға откликаться етпейді, да, и они уходят. Но со Пути расходятся, временем, да, со временем он понимает то, что обратно откликается, то, что он говорит, то, что он транслирует, и он обратно подписывается. Прикольно. И то же самое, когда вот адамдар айтады, все, маған ештеңе қызық емес, менің өмірім бітті деп, мен сол кезде айтамын да, нет, это уже старые смыслы тебя не зажигают деген сөз. Классно. Теперь нужно смотреть туда и стремиться туда, где Новые тебя, смыслы да, найдешь, новые да? смыслы, которые тебе вдохновляют деген секілді. Офигенно. Например, даже мен курсқа, например, прогрев жасайтын кезде бұрындағыларымды қараймын да, мен тура сол смыслды, Да. Басқаша уже по-новому. тура сол смыслды жеткіземін, возражениен жабамын, но уже басқаша подходпен и басқаша смыслмен, да, қазіргі өмірімнің кезеңдерімен, потому что у нас же в жизни разные ситуации происходят, и мы из этого извлекаем уроки, берем опыт деген секілді, и наши смыслы так быстро меняются. Вот вы классно подметили то, что жаңағыдай больше андай связывать, көп связка болу керек, да, точка прикосновения, чтобы ажырасып кеткен кезде андай минусқа көп сфера кеткен, ой, невыгодно. Уже не общее дело же. Ой, класс. Давайте про шетель поговорим. Что за пространство? Не деген шетель мынау. Это, наверное, я в 2020 году придумал себе бизнес, которым хочу заниматься. Ага. Хотелось всегда, я с детства шопоголик, с детства всегда тырсым барда, чтобы обновлять гардероб, там, всегда мечтал там, покупки делать, шопингом заниматься. И всегда такая страсть к одежде. И всегда хотелось сделать свой собственный личный бренд одежды, потому что многие вещи, которые хочется купить, я их не вижу здесь. Приходится искать, заказывать откуда-то щетелин, да. И, наверное, здесь в первую очередь это потребность моя внутренняя. Показать вообще, как я вижу вещи, показать, как я вижу магазин, как я вижу концепцию, что я хочу вообще реализовать. И Аллаху шукр, вот этот накопившийся опыт, который в разных бизнесах, в том числе и в Шохане, и в Лапсмайле, и в Никулине, и в театралке, и в маркетинговом агентстве, в много разных сферах я был. Да, вот он у меня вы сейчас... тот человек, который пробовал себя, былай айтканда, во всех сферах. Ну, в целом, да. Да, у вас такой опыт капец колоссальный. Рахмет. Ага. Именно шетель, который ешқандай уже несіз, иә? Чисто өзіңіздікі, получается, да? Без этих... Без партнера, без него. Да, Первый без проект партнеров. мой именно в сфере и ритейла, и создания бренда, где я полностью один. Но мне вот Ажара помогает по производственной части, своим опытом делится. Но по большому счету это вот то, как я видел. Здесь, наверное, в концепте, почему вам нравится, это собрано по всему миру. Прежде чем мы сделали концепт нашего магазина, концепт нашего бренда, я проездил 2 года, потратил на изучение мировых брендов, их инстаграмов, их контента, их продукции, заказывал, смотрел, разбирали, лекала делали. И помимо этого я прям хороший бюджет выделил и хороший объем времени, чтобы проездить. То есть я посмотрел одни из лучших брендов Японии, туда ездил, там 14 дней мы были, плюс Китая, Кореи, да, это основные сейчас трендсеттеры, скажем так, да, и в музыке, и в кино, и в моде, оттуда сейчас идут. И я полностью изучил вот азиатскую стилистику, потом отдельно поехал по европейским странам, как Париж, Милан, там, Венеция, сейчас не вспомню, но много еще, помимо Стамбула и всего остального, там посмотрел их бренды. Потом поехал отдельно в сторону... Вы смотрели именно отечественные, да? Есть просто в каждом городе большом есть какие-то 3-4 бренда, которые делают суперинтересные вещи. И в интерьере, и в позиционировании, и в брендинге, и в своих продуктах. И если вот поизучать, условно, есть такой бренд, знаете, Kit, например. K-I-T-H.
Он только магазин есть в Токио и только магазин есть в Нью-Йорке. Я в оба магазина сходил. Супер классная концепция. Оттуда тоже много вещей я взял. В плане того, что как правильно там, оформлять, какая декорация должна, какие стены должны быть, какие вешалки должны быть. Такие вещи, они только с насмотренностью добавляются. И поэтому отдельный вот у меня блог был прям поездки по Азии, отдельный блог по поездке по европейским странам и отдельный блог по поездке по американским городам. Это вот летом буквально я ездил в Вашингтон, Нью-Йорк, Сан-Франциско, Пало-Альто, блин, пятый город не вспомню еще и в Лас-Вегас. И вот прям цель была там найти лучшие бренды и посмотреть, что они делают. Чтобы в общем итоге Игорь Хапкинде это уже там все это собрать в один общий свой концепт. Поэтому, наверное, вам так нравится, потому что здесь вот абсолютно, ну, со многих стран. Это тоже концепция наша шетель, которая раскрывается. Шетелден бәрін самые лучшие көріп и Казахстанға әкелу үшін. И поэтому, ну, эта идея 4 года потом дальше вот варилась, пока вот и сам концепт собирался. И поэтому кажется, что как будто бы быстро, классно, круто. А на самом деле здесь, ну, такая большая, скрупулезная, глубокая работа проводилась по изучению, по всему. Потому что не хотелось просто открывать магазин одежды. Вообще и это никак не нравилось, никак не зажигала эта цель. Вот хотелось что-то сделать интересное, чтобы просто стать какой-то частью достопримечательности города, чтобы люди сюда приходили просто кофе попить, пообщаться, контент поснимать, друзей приводили, туристов привозили, там, гостей города показать, познакомить там, с мультикультурностью, с мультинациональностью Алматы, да, потому что, но в этом наша сила, в этом наша уникальность, что вот это сплетение многих разных культур, многих разных национальностей может выражаться там в одной созданной кофте, условно. И вот мы истинно и глубоко верим вот нашей командой, что мы должны прийти к такому моменту, когда основная часть наших клиентов будет не только в Казахстане, хотя мы очень сильно любим наших казахстанских клиентов, очень много хотим, чтобы они приходили, поддерживали нас, а хочется уже выйти на уровень СНГ, на уровень мира. Почему вот с Казахстана нельзя производить, шить какие-то вещи, которые захотят покупать французы? Я посмотрел в бренд, там в принципе ничего такого особенного нет. Классный маркетинг, классное позиционирование, классная упаковка. И эти вещи пора уже делать у нас в стране, потому что хочется вот такую вещь, чтобы показать, что казахстанская экспертность, казахстанского продукта, казахстанского бренда может пользоваться спросом в шетелде. Да. И шетелден шығу керек, выходить за границей. И это один из смыслов наших логотипов. Круг — это у нас границы, X — это где мы находимся, то есть за границей. Шетелден ар жағында. Это, да, это наше сообщество, символ нашего сообщества, людей, наших клиентов, наших постоянных ребят, или просто ребят, кто следит там за контентом, кто вдохновляется, которые больше привыкли и мыслить, и жить вне рамок, нежели по каким-то, вот условно, ты должен быть здесь, только на Казахстан, только на Алмату, там, смотри, там, тише воды, ниже травы будьте. А вот наоборот хочется показать с другой стороны наш народ. И у нас, слава богу, то получилось, что у нас в команде разные есть ребята. Есть там уйгуры, есть узбеки, есть русские, есть украинец, есть кореянка, есть китаец, китаянка. И есть там татарин, есть үш жүзден қазақтар бар, там, кіші жүзден, и орта жүзден, ұлы жүзден. И все разные. И просто если сейчас это все попробовать, конечно, это все тоже на уровне сейчас намерений, идей, но сейчас вот попробовать это все вылить, какие это продукты будут выходить, но уникальные вещи происходят, мне нравится. То есть мне пока не стоит цель только зарабатывать, потому что мне нравится сейчас весь процесс, мне очень нравится, что происходит, мне нравится, какая команда собралась, мне нравится, какие продукты мы делаем. Буквально вчера у нас там новый дроп по футболкам, по зипкам, по худи, которые мы сами здесь сделали. Вот типа посмотрели на, там, условно, на худи Balenciaga и такие, а что бы мы хотели изменить? Как бы мы хотели сделать лучше, удобнее? Какие есть минусы? Как мы можем на это повлиять? Вот кружка перед вами стоит, это тоже работа наших мастеров. Пришла идея команды сделать 2-литровую кружку, чтобы просто много чая вмещалось. Просто чтобы люди фотографировали с ней или там в качестве вазы использовали, в качестве подарка использовали. Кстати, да. И, ну, сделали такую идею, 15 дней у нас ушло на реализацию, одна кружка вышла, мне очень нравится, сейчас мы будем делать из нее партию и тоже здесь размещать. Пришла идея сделать там свои ювелирные изделия, сейчас вот тоже вчера у нас там кольца наши появились, это прям кумстен жасалган нашими рукоделами, нашими ювелирами. Казахстанское сырье в виде серебра мы покупаем, потом его плавим, потом из него там
выливается какое-то вначале похоже на кольцо что-то, потом это шлифуется, доводится до идеала, наносятся наши детальки, там внутри у нас там логотип, снаружи, лимитация, там на каждом кольце свой номер кольца. То есть такие вещи, почему не сделать стильными, чтобы люди хотели их покупать не только здесь, которые находятся. И сейчас параллельно мы делаем продуктовую коляску, тележку, которая будет инкрустирована там, золотом, серебром, украшена. Которая на орыс апалар бүйтіп алып жүретін тележка ма? Да. Паркинг, да, чтобы поставить. Мы там сделаем 5-10 тележек, которые будут очень дорого стоить, но они будут классные в виде контента. Это будет такой инфоповод классный. Да. Это будет и вкусная и необычная штука, которую люди будут обсуждать. И, ну, я уверен, там 5-6 мы продадим точно. Пусть они там 500 тысяч будут стоить, пусть миллион стоит. Мы сейчас посмотрим, сколько это будет себестоимость. Но никто такого не делал в Казахстане. Да. Типа продуктовую тележку. Я бы хотел в подарок классную продуктовую тележку, чтобы на паркинге поставить и с машины до лифта доходить, доносить эти все продукты, а не нести в руках. Параллельно разрабатываем сейчас чехлы свои, очки свои. Что мы еще делаем? Носки. И вот на каждый такой элемент продукта хочется очень много внимания уделить, чтобы каждым продуктам уделять. А не просто, чтобы человек приходил и такой, как в Зару, да, там, когда у вас новый завоз, когда у вас новая партия одежды. Это не про нас история. Сейчас вот, допустим, я то, что вам говорил, почему много позиций, мы сейчас на стадии изучения потребностей клиента. Как только мы ее выявим, мы разбираем, лекало делаем, привлекаем конструкторов, докручиваем сами, потом отшиваем это все на цехах и объявляем. Вот эту кофту, допустим, тоже. Ну, у нас, к сожалению, в Казахстане не делают шерстяные, не делают джинсовые, поэтому здесь мы нашли производителя в Китае, купили ткань, заказали в Европе часть заказали в Китае на другую тоже продукт. И сейчас вот отшили первый экземпляр, ну, мне очень нравится. Я сейчас сам ее хожу, тещу, какие есть моменты, там, может быть, чтобы докрутить. И буквально там через 3 недели у нас будет дроп из таких кофт и кардиганов. И, ну, это, такого тоже, по крайней мере, я не видел, не сталкивался, чтобы так и заявляли, и делали такие интересные вещи. Но, слава богу, есть сейчас такая команда, которая этим горит. И вот и для всего этого создано такое пространство, чтобы здесь все наши участники сообщества, и наши клиенты, и наша команда бы имело место, где можно просто подохновляться, пообщаться, поразгонять, придумать, может быть, что-то реализовать вместе с нами. У нас вот здесь вот отдельно YouTube-студия, это вот посередине, свет почему такой, это здесь вот мы наши тоже подкасты снимаем. Второй момент, допустим, почему там музыка, мы заморочились, мы заказали аудиосистему из Японии, купили на аукционе, 30 дней ждали. Здесь потому что очень уникальное звучание. Здесь только сам транзистор есть, который с цифровой музыки делает ее аналоговой. И мы здесь хотим проводить наши там какие-то вечеринки для закрытого сообщества, какие-то движухи по поддержке там наших артистов. Сейчас будем снимать тоже артистов в виде с этих сниппетов или каких-то вот лайв-выступлений. И вот хочется вот просто сейчас отдать много, хочется индустрии дать, показать, просто где-то можешь помочь. И взаимно всю эту взаимоусилиться. И вот такие планы посчитали. То есть нет задачи много продавать футболок. Есть задача сделать что-то интересное, что-то культовое, что-то, за что будет очень сильно гордость распирать, за что команда будет гордиться, что они принимали участие в таком проекте. И в целом создать что-то такое, что у нас еще не делали в Казахстане. Чтобы не просто было производство, а востребованное производство. Чтобы не просто была модель худи, востребованную худи, которую люди просто желают купить, чтобы поддержать эту всю движуху. И вот не знаю, получится или нет, это бәрі Алла тағаланың қолында, но вот сондай тырысымыз бар негізі. Мне, если честно, очень нравится. Когда я вот зашла, вот тот смысл, который вы наложили, қай смысл сіздер салып жатырсыздар, сразу сезіледі атмосферадан. И енді менде мынандай сұрақ, бізде отечественный бір нәрсе болса, вот қолдағың келеді күшті да, бірақ всегда бағасын андай удай қылып қояды ғой. Сосын барып адамдарда мынандай ой болады всегда. Неге мен қазақстандықты сонша қымбатқа алғанша мен шетелдің бір күштісін алмаймын ба? Сол бағаға дейді да. И олар уже отечественный бренд болса, ол арзан болу керек деген адамдарда какой-то бір ой бар. Стереотип, иә. Стереотип бар, иә. Ал сіздерде баға қандай? Бізде бағаларымыз 20 мыңнан басталады, 15 мыңнан басталады, примерно 40 мыңға дейін. Курткалар где-то 50 мың, 60 мыңнан бар. И, это нормально, да. Полный лук можно купить за 90, за 80 тысяч тенге. Это и джинсы, и кофту, и зипку, худи, и футболку, все включаю. Поэтому мен сізді түсінеміз, айтып тұрғаныңыз туралы. Менде өзімде негізі раздражение болады да осындай брендтарға, локальный брендтарға, магазинға кіргенде, там, хочешь поддержать, хочешь что-то купить.
джинс алған кезде там 191 мың деп тұрады. иә, бағасы қарағанда 191, ты думаешь, елки-палки, 191-ға я лучше, я не знаю, там Майсон Маржела закажу там с Франции, условно, да, чем там сейчас свое желание поддержать отечественные производители. Но, конечно, поддерживать надо, но и адекватность цена должна быть. Я здесь сделал обычную бизнес-модель, рентабельность выстроил в районе 35%, без какой-то накрутки там X3, X5, X2, X10. И вот опять же, потому что хочется больше реализоваться в том, что мы это делаем, мы это производим. На создание одной футболки работают порядка 13 человек. Если смотреть весь цикл, начиная от поиска тканей, на закупа тканей, контроль качества, кройка, конструкция, лекалы, пошив, глажка, нанесение логотипа, бирок, упаковка, продавцы, я не знаю, мерчендайзер, доставка. И вот этот весь процесс, если посмотреть, это одна проданная футболка. И если я с этой одной проданной футболки заработаю, там, условно, за 10 тысяч, если мы ее продадим, и я заработаю 3 тысячи тенге, соған рахмет үлкен. Потому что эти 7 тысяч тенге распределятся на вот такой большой цикл людей, которые вовлечены в весь этот процесс. А представьте, сколько здесь еще может быть позиций, сколько еще может быть создано рабочих мест. И сонда ғана Қазақстанда там жасалған негізі, да, вот люди хотят, чтобы у нас там производства строились, хотят, чтобы там фабрики были, хотят, чтобы там бренды были, хотят, чтобы свои какие-то там продукты делали. Но это должно быть взаимно, это должна быть очень высокая ответственность с очень адекватными ценами самого там владельца бизнеса и очень сильное желание купить, поддержать самого покупателя. И здесь друг другу, нужно какие-то вещи прощать. Я не говорю, что мы с первого дня идеально это делаем. У меня там, слава богу, в продуктах, может быть, не такие сильно явные проблемы, потому что у меня Ажара много времени, там, 3 года она уже производство, она там очень много ошибок понаделала, и она мне не дает эти ошибки сделать, следит там за контролем качества и за производством. А так, конечно, я бы хотел, чтобы и покупатель осознанно, там, магазин Крыгне, он заранее уже многие вещи прощал, но не просто так прощал. Типа, ой, ладно, там, наше казахстанское даже носить не буду, а возьму. Просто адекватно, да, прощал, что типа с осознанием того, что я это делаю, чтобы у нас много рабочих мест появлялось, чтобы налоги платились, чтобы ответственные там предприниматели еще сильнее там разрастались и всю историю пропагандировали и развивались. И поэтому это взаимная работа и клиента, и владельца бизнеса. И здесь надо поддерживать. Здесь нужно поддерживать, здесь нужно очень сильно пропагандировать, чтобы и не только в одежде Казахстанда жасалған поддержка шла, а везде, на всех этапах, если мы хотим, чтобы это у нас было. Иначе, у всех есть страх, у нас базовый есть страх, что нефть закончится, что дальше будем делать. Қандай бізде выходтарымыз бар. Шетел ашылғанда ұзақ болған жоқ. 3 апта технический режим бойынша біз жұмыс істеп жатырмыз. Да, вот 3 недели только работаете. Какие планы по продвижению? Сейчас мы используем все, что есть. Мы таргет пока не запускали, сайт пока еще в процессе. Но в плане создания контента, инфоповодов, видеороликов, фотографий, вот эти все вещи мы сейчас делаем. Но опять же в техническом режиме, чтобы посмотреть, что работает эффективнее всего. Ну и слава богу, у меня есть мои подписчики, мой блог. Оттуда много людей уже в курсе. Хоть мы в техническом режиме, все равно келе точнее кіріп, и заттарды сатып алып, и поддержканы беріп, и сторисқа өзіне репост бәрін жасап береді да, сол үшін рахмет, да. Но сейчас чуть-чуть другой этап у нас, мы сейчас вот изучаем, больше в производстве сейчас. Основное направление сейчас, что производить, в каких объемах, и чтобы не промахнуться, вот опять же. Поэтому очень много разных дропов моделей мы делаем таких частично, чтобы понять вообще клиента. Классно. Вообще, в целом, қазір осы шетел бренді ашылды. Келіп адамдар осы жерден сатып алады, неше түрлі мына жерде контентін түсіруге болады. В целом, это зона, где можно творить. Типа, я что-то такое хочу сказать, типа, кеп алыңыздар деген секілді. Может, что-то такое предложим или как? Типа, менің атымнан, типа, менің поддержкам болсын деп жатырмын да? Келіп осыны көріп отырған адамдар келіңіздер и типа, там, не знаю, какую-то скидку символичную, чтобы им было. Да, давайте сделаем. Мы вообще против политики скидок. Мы максимально снизили наши цены здесь. Вот сейчас... Или промокод айтамыз ба, да? Вот, вы сейчас посмотрите просто цены и дадите обратную связь. Мы с вами это обсудим. Но для ваших подписчиков мы сделаем классный подарочек. Если они у нас что-то купят, у кассы получат в обязательном порядке. Если они скажут, что они от Лауры Лесбек, мы им сделаем до конца этого года, до Нового года, будем делать 10% скидки. Ой, классно. Услышали, да? Больше никому не делали. Даже друзьям не делаю. И вообще политика скидок отменена у нас. Да, кстати, я вообще за это мысалы ой, ой, бір досың бірдеңе ашты ма, все, ол маған тегін береді деп отырғанша, нужно же поддерживать, а не просить, да? Подарок давай, деген секілді. Да, а вот для вас сейчас сделаем. Классно, мы очень рады.
жалпы вот осындай бір нәрсе ашқысы келетін, осылай өзінің бизнесін жүргізгісі келетін жандар, қазір мысалы жаңа сіз айтып отырсыз ғой, бір 10 мыңдық футболканың артында 7 адамның, 10 адамның, 15 адамның үлкен жұмысы тұр деген секілді. И сол жұмыстан көп адам қорқуы мүмкін, қашуы мүмкін, менде бұндай ақша жоқ деуі мүмкін да. И вложение жағынан айтсақ, типа қаншалықты нужно иметь капитал, чтобы осындай бизнес ашуға, или же жайлап қазір қолында не бар, содан қалай бастап, вот қалай істеп кетсе болады деген сұрақ. Обычно я всегда лишь бы начать, и ақшаны да санаған жоқпын. В основном, ну, допустим, Шоқан мы начинали с 5 миллионов тенге, Тумар начинали с 3 миллионов тенге, Лапсмайл мы начинали с 12 миллионов тенге, Никулин мы начинали с 25 миллионов тенге. И, ну, небольшие достаточно такие суммы, но они все там по нарастанию шли. Но в шетелде я опять же смотрю, это не просто как бизнес, это больше вот как то, что сізге айтқан кезде, но вот Түркия келгенде это больше про мою миссию. Да. И больше про самореализацию. Время идет, да, а я еще не полностью раскрылся, не полностью реализовался, не все цели сделал. И для этого, вот опять же, чтобы создать наилучшие условия, здесь больше, наверное, про мое внутреннее. Это больше про то, что я хочу. И здесь, ну, мы много вложили. Здесь только на само помещение мы вложили около 250 миллионов тенге на покупку помещения. Я привлек инвестиции, взял на себя обязательства, и чтобы, опять же, дальше я привлек инвестиции, чтобы купить это помещение, чтобы обезопасить мои личные вложения по ремонту. Я понимал, что я буду вкладывать много, и рассчитывал одну сумму, но по итогу сейчас то, что вы здесь видите, сюда вложено порядка 120 миллионов тенге. Ого, ого. А хотя кірген адам ойлайды, как будто ремонт не закончен деген секілді ше. Ну, это такое дизайнерское решение, да? Но здесь стены, это наоборот, здесь, которые стены были до этого чисто, мы их снесли, до бетона очистили, выровняли, отшлифовали, и потом только наносили вот эту поверхность под бетон, потом ее делали художественной, ну, то есть потом старили. Это далеко бітпеген ремонт емес. Да, потом состарили, потом основу отшлифовали, потом лаком покрыли. Хотя могли просто гипсокартоном закрыть или в кассом сделать. Но вот опять же, адамдар түсінеді, вот потолок если посмотреть, как будто мы просто разобрали и все. А здесь только сам потолок дней 20 чистился до вот этого цвета бетона. Он не был в таком цвете, он был неровный, он был с мусором, он был там, с выпирающими опасными элементами. И чтобы просто потолок сделать, это просто 20 дней работы. А хотя, если бы закрывать потолок там панелями или гипсокартоном, ну это не больше недели работы. И гораздо дешевле, гораздо легче эта вся история дается. Поэтому, вот опять же, предупреждая людей, которые в гости придут, чтобы они понимали, какой здесь труд. И это мой труд моего отца, потому что вот он со своей бригадой здесь мне помогал по этой части. Полгода здесь ремонт делался. Сіздің әкеңіз сондай бір творческий адам ғой. Художник? Маған кісінің картиналары ұнайды, иә. Рахмет, да. Біз тура біздің папамыздың алдында картинасында отырмыз. Осы екеуі картинасы біз екеуміз жасағанбыз. Осының өзі ол салған. А мына картина бірінші картина біз екеуміз бірге жасағанбыз. Мына жақта сіздің де почеркіңіз бар ғой, значит. Бар, иә. Бәрін құртатын, сіз көріп тұрған заттарды, картина құртатын заттар бұл мен жасаған. Это он все исправлял, да? Где небрежно, где некрасиво, где за рамки вышло, это моя тема. Классно. Көп рахмет. Сізге рахмет. Вообще, біз өте қуаныштымыз бүгін сіздің осы пространствоға келіп, өзіміздің очередной выпускты түсіргенімізге. Я думаю, өте әдемі, и про личную жизнь поговорили, и про бизнес, и сіздің тұлға ретінде де әдемі бір өмірлік опытыңызбен бөлістік деп ойлаймыз. Және де осы көріп отырған әрбір жан осы жылдың соңына дейін, иә? 10% жеңілдікпен шетел брендін қолдау мақсатында өздеріңізге ұнаған нәрсені сатып алсаңыз, 10% скидка менің оқырмандарыма. Вот, Лаура Леспектемін деп айтсаңыздар, все. Алматыда болсаңыздар, мына пространствоға келіп алыңыздар. Басқа қаладан болсаңыздар, доставка бар, иә? Я доставка. Доставка по всему Казахстану и в целом по всему миру, да? По всему миру доставка бар. Біз өзімізде бүгін қолдайық деп отырмыз, потому что менің стиліме сәйкес келетін киімдер екен. Көп рахмет. Сізге рахмет. Өте қуанышты болдық. Мен де өте қуанышты болдым. Шақырғаныңызға үлкен рахмет. Мен негізі қалай айтады? Хочу извиниться за то, что 100%-ға емес, ана қазақ тілінде выпускта шығатын. Шала қазақша получился, поэтому қазақ тілінің сөйлеуіне өте тырысамын. Буду дальше практиковать, дальше делать ошибки и в произношении, и в разговоре. Но
как получилось, так получилось. Да. Я надеюсь, было много пользы. Мне ниетім таза болды. Реально хотел полностью на казахском языке, где мог, это все использовал. Білем да, сіздің оқырмандарыңыз бүкіл негізі 100% па қазақша сөйлейтін адамдар в основном. Қазақша сөйлейді, орысша күшті түсінеді, бірақ қазақша Да, сөйлейді. принципиально. Дұрыс істеді, иә. Сол үшін рахмет за такой опыт, за такую практику. Сіздің анау оқырмандармен тоже өте қуаныштымын танысуға. Комменттерін бәрін оқимын. Кстати, да. Как вам? Басында айттыңыз ғой, мына мал дейді. Ойламасын деп. Я думаю, сіз душевностіңізбен, сіз открытый намерениеңізбен уже баурап алдыңыз біздің оқырмандарды. И құдай қаласа мына выпуск атып атса, екіншісін түсіреміз чисто қазақша. Сол кезде я буду уже проверять. Классно получилось. Нам все очень зашло, и думаю, нашим зрителям тоже. Ұнаса өздеріңіздің стористарыңызға белгілеңіздер, өзімізге алатын боламыз, продвигать етіңіздер осы біздің выпускты. Барлығыңызға рахмет. Пока-пока. Пока-пока-пока.